Волонтери допомагають мирним жителям в Донецьку. Запитаємо волонтерки, представниці групи відповідальні громадяни Ольги Косе. Добрий вечір, Добре. дякую, що прийшли. Ми відстежимо вашу діяльність у Фейсбуці. Оскільки у вас є відкрита група відповідальних громадяни». Ви туди виставляєте фотографії, відео, де ви буваєте, з ким ви спілкуєтеся? Але спочатку, де ви берете, що вивозите? тыми лишь мирным возле Да а да Донецьку. мы только обслуживаем мирных жителей то есть уязвимые категории населения это пенсионеры сироты инвалиды детские дома дома престарелых в основном в большинством мы покупаем продукты питания медикаменты В, за людей. Ми, людей... Дорожі, взяли відео якраз з вашої групи, щоб показати, де да, буваєте, це якраз те, що ви розвозите, так? Так, так, це дом престарелых. Туда була дуже тяжелая дорога. Там взорван мост, то есть мы об этом не знали, и очень тяжело добирались. То есть там сейчас 13 пенсионеров, как бы без ничего, они без пенсий, и персонал не получает заработную плату, то есть люди работают на добровольческих основах. Они помогают старикам, они их не бросают. Вы туда возите ежу, одежду, а... какие-то речи, медикаменты? Медикаменты, да. Мы также сотрудничаем с со многими международными комитетами, такими как Международный комитет Красного Креста, чешская организация People in Need. То есть мы развозим... Грибы с кордонем, насколько Да, врачи без границ. Например, одеяло мы развозим от врачей без границ. Какую-то еду, какие-то продукты предоставляют People in Need. И еще есть наша помощь, которую мы покупаем за счет пожертвований людей с Украины, с Европы, с России, отовсюду, с Америки тоже. Эти люди прораховывают вам кошты, вы их для того, чтобы снять их, треба выехать из Да, мы выезжаем либо в Мариуполь, либо в Красноармейск. То есть, если раньше работала карточная система, все было легче, мы могли рассчитаться карточками, то сейчас только выезжаем, только снимаем, и потом уже на обратном пути. еще мы, кстати, когда выезжаем, например, в Мариуполь, мы покупаем там медикаменты какие-то дорогие, потому что, если сравнивать цены Донецк-Мариуполь, то это почти в два раза разница. А как вы находите тех людей, кому нужно помогать? Это вообще сарфанное радио. То есть мы помогли одному человеку, он рассказал своим соседям. Это же социальная сеть. Ну и плюс мы сами, например, по бомбоубежищам, мы сами их искали. То есть мы приезжали в одно, люди рассказывали, там есть еще, еще, еще. Мы ехали на Абум, не знаю, будет там оно или нет. Вот так и находим. А, мы тоже взяли и хотим показать нашим глядачам вашу разговору с одной бабусой, что вы ее привозили, взагалі, чтобы люди понимали, как живут эти люди, что они собой являются, Давайте подивимося. Разберите еду, там мясо, там, это, там есть так, творог, то, что нужно в холодильник. Хорошо, хорошо. Чтобы вы не нет, наклонялись. Нет, нет, Точно управитесь нет, сами? Да, да, да. Аптека где-нибудь есть поблизости? Нема. Все позакрывали. Все позакрывали. Все позакрывали. А что вам нужно из лекарств, кроме муравьиного спирта? Ну, а так, анальгину мне бы дали пенсию, хоть трохи грошей. Я бы сама купила а новинные не нужны а вы роботы якісь сколько и гроші вытримыете и от у вас в с таким международными организациями. Так, конечно, мы делаем отчетности для людей, которые нам присылают деньги. Мы не всегда это делаем в группе нашей, потому что ну как бы не, не все этого просят. Но лично каждому человеку, который прислал деньги, мы отправляем, конечно же, чеки и указываем тех людей, которые помогли, например, данной бабушки. С этими бабушками история вообще уникальная. У них нет дома ни телефонов, ни телевизоров. Мы узнали о них тоже через какую-то социальную сеть. Кто-то написал, то есть этой женщине, которую увидели, ей 87 лет, а ее парализованной сестре 84. И они, ну, они живут на окраине Донецка, это очень далеко, и никаких вообще никакой способа помощи им не поступает. Оля, скажите, а до вас боевики не чипляются? Как вы провозите это все? Есть у вас какие-то проблемы? Чи... Кажется, это... ну, на самом деле проблем нет. Во-первых, потому что мы работаем с июня месяца и нас они уже знают. Во-вторых, у них, ну, скажем так, не хватает своих ресурсов, чтобы помогать мирному населению, поэтому они нам не мешают. От, та така позиція, зрозуміло. А, а ви їздите по підвалах, бомбосховищах? От да. а, ці люди чому вони не можуть виїхати, і чи можна їх якось вивести? Можливо, вже на звільнені території в якісь інші міста, регіони? Щоб вони просто не жили, оскільки ми бачили там в підвалах навіть з дітьми без умов? Можна якось їх просто вивести? А люди. Во-первых, очень боятся дороги. Когда у нас были эти условные зеленые коридоры, это не работало. То есть были обстрелы, люди с детьми боятся выехать. Плюс очень тяжелый вот этот вот синдром травмы войны. Они боятся, вот сейчас даже не стреляют на улице, то есть в перемирие так называемое. У людей, и даже если у них целые дома, там... Они боятся туда выходить, они боятся покидать вот то место, которое они считают безопасным. То есть за полгода, за 8 месяцев вот этой вот войны они просто боятся. Они знают, что это место для них. Единственное... Ну вы бачили, как они живут? От, да, мы там видели... есть светло, туалет, где тепло, вода и так далее. Там есть свет, там антисанитария потому что удерживать жить в подвале, но ну, вы сами понимаете, там даже при всем желании, если ты живешь с детьми, в квартире не всегда получается, чтобы было все чисто и убрано. А когда ты живешь в подвале, это так и тем более. У многих, я об этом не сказала изначально, но у многих на самом деле разрушенные дома. То есть бомбоубежище в основном мы обслуживаем, которые в четырех самых обстреливаемых районах Донецка. То есть там люди начиная с июля месяца и вот и периодически там, возвращаясь домой то есть июля август они стабильно там сидели сейчас они там тоже сидят но как бы с переменным успехом то есть у многих людей разрушены дома они боятся уезжать потому что они боятся оставлять свой дом они боятся мародеров потому что например выбитые стекла это тоже раз... это тоже как ну, а расповедает а, смотрите если мы берем например донецк то я думаю, что единичный случай есть. Но Донецк хорошо обеспечивается гуманитарной помощью. Если мы берем а, маленький поселок, а, недавно мы были а не в поселке А вы в Донецк? Нет, мы выезжаем, мы сейчас стали выезжать больше, потому что Донецк более-менее обеспечен. Мы выезжаем, а, ну то есть это был и шахтерск, это было и снежное. А, были недавно в поселке Коммунар, а это под Нижней Крынкой, то есть там 30% разрушений. А, из двухсот двух с половиной тысяч людей тысяча где-то семьсот пенсионеров, то есть Местные жители рассказывали, что там есть случаи голода вот, у лежачих пенсионеров, у лежачих больных, которые не смогли никак достать себе еду. И их кормят э, кишнаитская церковь, которая приезжает mm -hmm. три раза в неделю и кормит этих людей э, вегетарианскими там, обедами. Это Разуме. и все. Три, раз, три раза в неделю есть – это мало. Те, кто захочет вам допомогти, вот сейчас побачить, где найти ваши реквизиты, как перераховать кошты. У нас есть группа в фейсбуке, называется «Ответственные граждане». Там э, есть наши все реквизиты, то есть Ості, та можна сделати на ну, спасибі так. Дякуємо за вашу роботу. Дякую, що пройшли відповільничі запитання. Причем нагадаю, що ми говорили з Ольгою Косе, це представник групи відповідальні громадяни і чим.